нас сегодня. Ну вот продолжение. В прошлый раз мы разобрали немножко этот, ну как бы переход, ну в смысле направление, да, изменений. Это десоветизация, белорусизация, европеизация, имея в виду, что десоветизация это фактически работа с критикой, рефлексией, ну, отношением к, или поиску, ну, в данном случае советского, в том, что у нас есть, да, белорусизация это фактически, ну, как бы мыслительная, концептуальная, проектировочная работа, ну, и там европеизация это встраивание в актуальные, ну, некое видение будущего, встраивание в актуальные европейские процессы. И ну, вот, дальше у нас было в планах поговорить про несколько тем разных, или, скажем, направлений, которых мы, ну, в частности, касались, потому что, в общем, очевидно, что ну, вот такого этого тотального, да, движения по изменению, ну, то есть, в общем, вся наша программа, она скорее состоит из, ну, некоторых направлений, за которые мы беремся, а не это, ну, все вместе взяли и там продвинулись, поскольку это, в общем, ну, наверное, невозможно ни в мыслительном смысле, ну, в удержании, ни в ресурсно там реализационном. И, ну, вот сегодняшняя тема, я там рассылала эти книжки, в которых она так или иначе разворачивается, это тема сообществ, образа жизни и качества жизни. И вот, ну, у нас как бы работа с этой темой складывалась, ну, так, оказионально, да, и мы там потихоньку развивались, но, в общем, очевидно, что это еще и принцип такой работы, что, ну, вот эти три, по крайней мере, категории, три явления, которые связаны с ними, они, ну, как бы складываются в некий комплекс. Ну, то есть они завязаны между собой и, ну, и в общем, так собственно, ну, и выстраиваются в том числе понятия. И, ну, начинали мы работу с этой темой, с темой сообществ. И, ну, вот если вы смотрели там эти тексты, мы там достаточно подробно в предисловии объясняем, что это, в общем, действительно было, ну, достаточно необходимо случайно, да, поскольку на момент там, ну, нашего внимания к этой теме сообщество, особенно местное сообщество, в общем, ну, во многих программах изменений рассматриваются таким, ну, базовым, низовым элементом изменений, да, поскольку сообщество, особенно местное сообщество, это единица самоуправления. Да, ну, то есть это некий коллективный субъект, минимальный коллективный субъект, который способен к самоорганизации, самоуправлению, ну и, соответственно, если мы в своих перспективных там движениях идем к некому там политическому полю, там, самоуправлению в стране и так далее, это вот, ну, некий базовый элемент. И поэтому во многих там европейских, американских и даже, собственно, внутренних белорусских программах идея того, что нужно развивать местное сообщество, она, в общем, была сильна и очень много было, ну, в общем, представлено разных там программ, проектов, технологий. И мы обратились к этой теме, в общем, понимая, что, ну, что-то не работает, вот, не срабатывает. Ну, и я думаю, что если кто-то из вас работал, в общем, тоже, ну, наблюдали эти явления, потому что, ну, как бы знания мы берем у наших коллег, там, Польша, в данном случае мы работали с датскими коллегами, ну, это, в общем, вся Скандинавия и там Северная Европа. Они предлагают какие-то ходы, а эти ходы, ну, как бы достаточно, ну, простые и очевидные, да, они говорят, ну, вот люди живут вместе, если люди живут вместе, то это уже потенциальное или даже реальное местное сообщество, и его нужно только активизировать. Ну, то есть людям нужно показать, что если, ну, как бы, что они многое могут делать вместе. И как бы поэтому нужно организовать какие-нибудь, ну, активности по взаимодействию. Вот что-нибудь вместе сделать, решить там вместе какую-нибудь проблему. Ну, соответственно, предложить им там некие ресурсы внешние для решения этой проблемы. Ну и, в общем, 99% случаев это все заканчивалось тем, что как только ресурс оттуда уходил, ну, как бы люди жили по-прежнему. В общем, так же, как и жили, и ничего там не происходило. И мы стали пытаться с этим разбираться. Разбираться с, ну, собственно, с тем, как бы, а что не так в нашем мышлении про сообщество, что, ну, вот эти процедуры, вроде бы простые, очевидные, правильные и работающие во всех остальных местах, не работают.
буду пересказывать вот, ну, как бы тут исследовательский такой этот процесс по как бы попытке разобраться, что происходило с местными, в частности, сообществами во время, за время советской власти, и как они как бы специально разрушались. Я скорее бы поговорила о том, что как бы, как нам следовало бы, ну, как мы это делали, и как нам кажется важно и нужно было бы конструировать понятие сообщества, чтобы выделять в нем важное в нашем контексте и, ну, как бы отметать неважное, да, потому что, ну, про сообщество же можно много чего сказать, да, это какая-то специфическая форма организации людей, и там много важных характеристик, ну, много всяких характеристик. Ну, например, люди, ну, у людей есть всякие психологические связи друг с другом. Это важно для определения сообщества? Или не важно? Ну, вот черт его знает, да, люди там, ну, ведут какую-то совместную деятельность. Это важно или не важно? Ну вот, в данном случае мы как бы пытались выставить рамки, да, и рамками нашего рассуждения было то, что для нас в нашем контексте, в как бы нашей теории изменений, важно все, что соответствует вот этому типу объединения людей и тем характеристикам, которые дают возможность вот этой соорганизации и самоуправления. Ну, то есть для нас сообщество – это вот единица, мелкая единица самоуправления. Это коллективный субъект самоуправления. И на основании этих рамок мы тогда выделяем какие-то важные сущностные моменты. Я хочу вернуться к тому, как мы обсуждали там построение понятий. Вот это не значит, что ну, то, что я сейчас напишу, это есть, ну, как это, сущность сообщества, вот как оно есть. Да? Сообщества могут, ну, про сообщество можно говорить и рассуждать в очень разных контекстах. И вот, ну, как бы вот это рамочное, ну, способ через рамку построить понятие, то есть выстроить то, что нам важно. А нам важна вот, ну, способность к самоуправлению. Да? Способность к самоуправлению, ну, и коллективному. Да? Вот через это мы рассматривали, двигаясь, ну, скажем так, двигаясь немного странным образом, рассматривая то, как, ну, какие действия предпринимала советская власть, чтобы довести до состояния там, отсутствия местных сообществ. И мы выделили, ну, такие три, наверное, базовые вещи, которые характеризуют то, каким местное или вообще сообщество должно быть. Первая вещь – это то, что это объединение людей, у которых есть, я бы так назвала, общая собственность. Собственность в этих кавычках, да? То есть есть нечто, есть некий объект, лежащий за человеческим, да, лежащий вне людей, по отношению к которому они чувствуют, что это мое, ну, о котором нужно заботиться, который представляет для них ценность, интерес и заботу. И в данном случае этим объектом могут быть очень разные вещи. Это может быть, если в местное сообщество, чаще всего это как бы общие территории или общее пространство даже, да? Ну, то есть вот это наше, да, вот там деревня наша, там, ну, не знаю, там, хутор наш, там, да, вот место наше. И оно требует, ну, самое важное, что есть вот это отношение, личное отношение собственности, ценности, собственности, да, ну, собственности не в смысле юридической, а в смысле, что это мое, и это там часть меня, и я часть этого, ну, эти взаимные отношения. И то, что требует заботы. И главное, что оно лежит вне тебя, и по отношению к этому у других точно такое же чувство. Да? Ну, то есть это вот некий общий объект заботы, собственности, интереса, ценности и так далее. И в этом смысле выживание этого объекта, оно, ну, связано с отношением, с действиями и так далее. Так вот, я уже сказала, что понятно, что это может быть там общая территория и так далее, но это может быть и общая идея, например. Ну, вот когда мы говорим не про сообщество местное, в смысле территориальное, а про, например, профессиональное сообщество. Да? Когда у нас есть, ну, некая профессия,
которая, ну, сама там сохранение, развитие профессии, этос профессии и так далее, может стать, ну, как бы вот этим тем, ну, о чем заботиться. Да? Дело в профессиональных сообществах не только, что они там обмениваются опытом и взаимно развивают, но у них есть вот это вот, ну, там, профессиональное, ну, нечто, лежащее там за ними. Да? Это может быть, ну, не знаю, там, религиозные идеи какие-то, да, потому что там эти сообщества религиозные, у них тоже есть что-то, что они разделяют, что является ценным, и что они, ну, как бы, приносят в мир, несут в мир, да, ну, то есть, что зависит от них, ну, в данном случае, там, вот, наверное, не Бога, да, а какие-то идеи. То есть, в этом смысле, там, экология, да, или, там, зеленые идеи, это тоже, ну, как бы, то общее, что объединяет людей и что требует заботы. Вот, ну, и это очень важная вещь, да, то есть, это не просто объединение людей по интересам, ну, типа, вот я люблю котиков, ты любишь котиков, ну, как бы, вот мы встречаемся, обмениваемся этим самым. Возможно, это тоже сообщество, его, наверное, можно так назвать, но в нашем контексте оно очень мало интересно, да? Потому что только, ну, как бы, вот эта необходимость совместной заботы, она двигает нас к соорганизации, ну, не просто к коммуникации, ну, там, обмениванию чем-то, а какой-то соорганизации вокруг чего-то лежащего вне нас. Второй момент, который важен вот в этом контексте минимального этого самоуправления, это, ну, собственно, эти элементы соорганизации и, ну, как-то организации некой автономии, да? Ну, то есть, это может все очень по-разному происходить, но так или иначе люди как-то выстраивают эти отношения, и у них есть, ну, способ общения с миром. Да? Сообщество так или иначе имеет какие-то границы, и, ну, у них есть, там, не знаю, представительство. Оно может быть очень формальным или там, совсем неформальным. Да? Ну, то есть вот некая соорганизация. Более или менее формальные процедуры. Это может быть в рамках традиции введено, ну, и там не рассматривается как эти формальные процедуры выборов, но там, я не знаю, есть там старейшины, там, не знаю, старосты, председатели, да, ну, то есть как-то вот деятельность вокруг этого объекта, она как-то организована. И еще одна очень важная характеристика сообщества, которая, как мне кажется, ну, вот опять же, важна именно в этом контексте, в вот, возможности этого субъекта самоуправления и, ну, сохранения себя, которая часто упускается, это преемственность или устойчивость во времени, или там вечность, да, ну, вот я напишу преемственность и забота об этом. Если эта собственность или идея вечна, а они почти все вечные, ну, в смысле, это не задача, которая может быть выполнена, и, ну, как бы, мы собрались, выполнили задачу и разошлись. Да? Обычно, как бы, сообщество организуется вокруг чего-то, что существует, ну, в пределе вечно требует заботы и так далее. И сообщество — это не только люди, которые, ну, вот, неожиданно оказались вместе и теперь нежно заботятся о том, что у них есть, но и те, кто заботится о том, что следующие поколения будут об этом же заботиться. Ну, то есть вот наличие преемственности, наличие передачи этого объекта следующему, оно как бы задает вот эту, ну, устойчивость и, ну, собственно, и основания для того, чтобы, например, заниматься там этой самоорганизацией и так далее. И вот когда мы рассматривали, а что же у нас с местными сообществами, вообще с сообществами, то, собственно говоря, все эти три момента, именно эти три момента разрушались. Ну, то есть, нужно было отделить человека от, ну, собственности во всех ее видах. Идеи, ну, не знаю, материальных каких-то там объектов и так далее. Да? То есть, между индивидуальным человеком и неважно чем, да, там, ценным, всегда стояла, ну, какая-нибудь, там, не знаю, государство в данном случае, там, распределительная контора. Самоорганизация, понятно, это, ну, как бы перестраивалось через другие формы этой организации с администрированием. И преемственностью тоже не занимались, ну, сами сообщества. Да? Вот эти три характеристики. И еще одна характеристика, скорее описательная, вот, ну, в этом ключе, это то, что люди, принадлежащие одному сообществу,
ну, как бы вот эта принадлежность, она чаще всего проявляется на уровне, ну, не знаю, повседневности, практики, в особом образе жизни. Ну, то есть в особом распределении времени и мест, куда человек, сколько чему времени уделяется, да? Что является важным, что не важно. Да? Это какие-то специальные там, символические практики, это там, практики специальной самоорганизации. То есть всякое сообщество, если вы рассмотрите как, ну, как существующие какие-то, да, вы можете его описать или схватить, ну, вот, материально, да, ну, в смысле, как оно выражается, через определенный образ жизни. И мы даже этих вот, ну, людей, которые принадлежат к разным сообществам, мы их так и опознаем. Да, а это вот эти пошли, да, не только по одежке, но и по определенному этим самым. Вот это определенный образ жизни, который, через который схватывается вот эта вот специфика. Да? Ну, если есть эти вопросы, возражения. По поводу объекта, да, вокруг которого это все происходит. Насколько это под принуждением? Может ли быть это под принуждением, или это вот строго какой-то естественный процесс? Естественный в кавычках, понятно, что. Ну, то есть, вот, например, сообщество собственников жилья, которые собираются раз в месяц на собрании, выбирают председателя, обсуждают какие-то вопросы. У них есть многоквартирный дом, территория, ее нужно убирать, нужно выбирать председателя, бухгалтера, но это вынуждено, то есть они вот здесь живут, и здесь вот такая форма самоуправления, и им приходится участвовать. Потому что если ты не будешь участвовать, ты выпадешь, и могут возникнуть какие-то проблемы. Вот данный тип, это можно назвать сообществом? Ну вот, опять же, в рамках, которые мы обсуждаем. Так, это единицы, ну и такой почти естественной единицы самоуправления, я бы не называла это сообществом. Почему? Не потому, что они там, что они собственности нет, да, а потому что, вот там скорее третье условие не выполняется, и особого образа жизни это не предполагает. Да? Вот я бы в этом смысле попыталась разобрать на таких этих оппозициях, на трех, да, общество и организация. Сообщество и организация, сообщество и семья, сообщество и общество. Ну, вот, эти разницы различия, да. Можно к этому вопросу? Да. Просто там с этими жилищными кооперативами вообще интересные истории происходили, потому что в советское время они же полностью разрушили эти местные сообщества, и не было права на самоуправление этими территориями, но и общей собственностью. А затем их восстановили и начали их восстанавливать в позднесоветское и молодежные кооперативы, да? И они сделали эти молодежные кооперативы, то есть комсомольцам давали возможность строить жилье, а поскольку это ребята были активные, они начали как раз соорганизовываться, и они контролировали весь процесс от начала проектирования и строительства до заселения, обустройства территории там, и так далее. И в принципе это дало очень сильный результат вот в формировании этих сообществ, первоначальных. И вот они выползли, и они до сих пор являются, наверное, самыми организованными среди вот этих территориальных кооперативов. Я просто жил все это в детстве, я просто знаю, что такое там выборы председателя и так далее. То есть это реально коммуникация, общая собственность и. Ну вот я, наверное, да, ответила не совсем правильно, в смысле не с того боку, да. Вот мне кажется, что, вот когда мы там выделяли эти характеристики и выделяли эти сущностные черты, то мне представляется, что вот сообщество это или нет, имеет смысл рассматривать не там типологически, а вот кооперативы, а индивидуально. Да? Ну, то есть, грубо говоря, в каком-то месте из людей, в таких обстоятельствах, да, сформировалось что-то, что, передается, развивается и так далее. А где-то, первое поколение, пока они строили, они были, активны, имели в том числе человеческие отношения и так далее, а потом, в общем, нет. Потому что я, например, знаю, сейчас же достаточно много кооперативов, в смысле кооперативных этих самых, и такая достаточно частая история, чуть ли не, тотальная, это, пока они строят, это вообще семья,
Ну, да, первые там 5 лет это медленно разрушающаяся семья, а потом это по принуждению. Ну, не по принуждению, там, по необходимости и так далее. То есть тут скорее как бы важен вот этот факт наличия, да, а где оно формировалось, не очень понятно. Вот мы когда там разбирали историю разрушения, и потом как бы говорили о том, что, ну, у нас там начинается эта книжка, у нас с тезиса, что там, местных сообществ в Беларуси нет. Да? И это не в смысле эмпирическая констатация, это установка. И в этом смысле все, что есть, а оно есть, ну, где-то встречается, это скорее вопреки, ну, существовавшей практике, да, и оставшиеся, ну, по разным причинам, их можно разбирать, чем благодаря. То есть, как бы, нельзя, например, строить там программную деятельность, ориентируясь на то, что, ну, сообщества есть, но маленькие, хиленькие, да. Как бы важнее поставить установку, что их нету, да, ну, а есть какие-нибудь там отдельные эти самые, и, ну, от этого отталкиваться. Ну, про это мы немножко поговорим потом. Поэтому вот, да, поэтому я бы сказала, что по отношению к сообществам это такие эти бриллианты, да, которые можно находить. Можно находить и, ну, и тогда иметь к ним внимательное специальное отношение, потому что важно в них вот это вот, ну, как бы вот это действительное отношение собственности, ну, вот, и, ну, в том числе там, индивидуальное, идентификационное, да, не просто потому что это, ну, вот. Ну, то есть одно дело, что я имею формально часть, ну, как бы свою квартиру частью этого дома, а другое дело это мой дом. Да, ну, вот это разные установки, да, или там, типа, ну, у нас, конечно, в деревне у всех собственность эти наши дома, да, но деревня не моя, или моя, ну, вот, да, ну, и там то же самое, да, Андрей. Тут не увеличивается такая речь, что быццам бы причина утворения сообщества находится вне. Напевно, она все ж таки внутри повинна знаходиться. То есть отчувание человеком своей неполноты. Иначе это не сообщество, по-любому. Это может быть группа, якой человек манипулирует. То есть он, собирая команду для задоволения своих неких амбиций. Это не сообщество. Это манипулятивная группа. Вот, все эти три причины, они ведут худшие до створения манипулятивных групп ненавидят. То есть, альбо это будет один манипулятор, альбо это будет группа манипуляторов, яка буде використовувати інших для манипуляций. То есть, основное все-таки для любого сообщества есть желание жить разом. То есть, когда мы выбираем, да, что вот этот человек, он постоянно входит в нашу команду. Этот человек постоянно знает. У тим ліку і в сім'ї. Тобто у сім'ї вельми часто, особливо і в сьогоднішніх сім'ях, і в білоруських сім'ях тим ліку, є момент маніпуляції. Тобто той, хто створює сім'ю, вимушає використати ті мужа, ті жонку, тим ліку і дітей в дальнейшем для неких своїх изнутки, манипуляций. То есть просто як речь. Это не сообщество изнутки. Хотя не называется семья или это не сообщество. Ну, может быть, надо пройти дальше как раз. Ну вот опять же, я вернусь к тому, что я обсуждаю это только в этих рамках, да, ну, то есть я не обсуждаю это как там явление, потому что, ну, можно очень по-разному это обсуждать. И мне, вот я бы как раз отделяла, да, то есть у сообщества и, например, организации, да, вот когда вы говорите там про какую-то группу, которая собирается, у них есть много общего, но у них есть различия. Вот в этом смысле, если мы говорим там сообщество и организация, да, вот, у них есть много общества. Это какая-то группа людей, чаще всего лично знакомых друг с другом или, ну, предполагающих, ну, какие-то личные отношения, там, да. У них есть самоорганизация чаще всего, ну, или как некая организованность, да. Возможно, у них даже есть нечто общее, но вот мне кажется, различие в организации и сообществе состоит в том, что в организации чаще всего общими являются задачи. Да? Задачи, которые, ну, обычно конечны. Задачи. Здесь же является общим ценность и смысл, скорее. Потому что, ну, я не знаю, вот наша там, ну, не знаю, наша деревня, наша, это самое, там нету никаких задач. Объединяет их не это, объединяет их общий смысл. Ну, не знаю, родного места, да, или там есть там, ну, то есть вот здесь вот скорее у нас идеи, смыслы и ценности.
организации чаще объединяются, ну или, то есть они имеют задачность и они имеют конечность. Вот тут вот питание в том, что иллюзорность как раз это ценности. Сформулировал наш советчинник Анатолий Тарас одинная и великая самая, то есть эталонная. Мейнстрімна коштовність та безконце споживання. Тобто, коштовність безконцевого споживання. Але под это безконцевое споживання можна підвести і святині, і на это, і знову-таки маніпулювати на всім этом. Что відбувається? Ну, манипулировать можно над чем угодно. Ну, так, скажем шире, так. Ну, мы ж не про это. Ну, вроде. Ну, чи можем мы обернуть вообще вот тезис на кон того, что основная идея на сегодняшний день, и национальная, и громадская идея Беларуси, это идея безконцевого споживания. А навіщо нам зараз ввергати в этот тезис? Потому что иначе это тлумачение на его не тлумачите, оно заводит полные иллюзии. Сообщество не может скластися закон того, что на самой справе нема вот этой вот святыни. Чекайте, я не кажу ні про які святині. Я кажу про те, що... Чому їх нема? Чому, по-перше, да, чому нема? Є всі святині, і люди складають супольності один за одним вокруг певних святинь. Да? Є вірники, для яких, ну, є супольність, ну, це вже там же святині. Теми же самыми проблемами. Слухайте, ну проблема, ну, я ж не кажу, що Яка нема розниця? проблеми. Ми про те, що існує чи не існує реальні об'єкти у вигляді там коштовності. Коштовності, сенсу, і вони існують. Не існують, але культури існують. Яны амаль не існують. Що ж не існують? Слухайте, ну... Католики есть, протестанты есть, Иначе бы у нас професійні супольності у есть. нас была бы з'єднана церква любая. Нет, у нас невеличкие группы. Вот это реально. Кого у вас? 20, 30. Ну, кого у вас? У вас есть что-нибудь? Да я вот голодал, как бы не голодал, москвич, голодал в этой церкви «Новая жизнь», и я бегал вокруг, усравшись, как бы в этой церкви. Как бы спасали для того, чтобы люди не сдохли там. Сколько групповка ваша? 1000? 1000. Ну, Максимум. Ну и что? Мы И что это? И что? Ну 1000, ну... Это хорошо, 1000. Подождите, вот... Это близко до максимума. Так как бы А подождите. зачем нам больше? Вот давайте мы это самое. Про что мы говорим? Мы говорим сейчас про сообщество. Определенную форму, не единственную, не тотальную, да, одну из форм взаимной организации людей, которая для нас в данном случае важна не только тем, что она представляет собой минимальный элемент, опять же, не единственный, но минимальный социальный элемент, который дает основание людям к самоорганизации и самоуправлению. И это все. И мы говорим, что если в обществе, белорусском, не белорусском, неважно, не существует сообществ местных, экстерриториальных и так далее, то, скорее всего, никакого движения к соорганизации и самоуправлению на других уровнях, не вокруг небольших этих самых, а на других уровнях, мы тоже не получим. И дальше тезис состоит в чем? Два тезиса. Первый – это то, что и вот таких сообществ в Беларуси нет, в смысле не эмпирически, а это практически мы ставим задачу, что их нет, и поэтому нужно искать исключения из правил. Из того правила, что их нет. Нет, потому что они разрушены были. И мы там даже пишем, можно спорить, но и мы говорим, что, но тем не менее, эмпирически мы встречаемся с случаями сообществ. Как их определить? Говорим мы. И мы говорим, определяем мы их, исходя из собственных установок. Не онтологически, объективно. Исходя из тех установок, про которые я говорила. Вот таким образом. Может быть, это не самое полное описание, но как минимум вот это наличие у людей некой идеи по отношению к которой, идеи, объект, да, по отношению к которой их двигает друг к другу, да, по которому они заботятся. Наличие у них автономии, в смысле способности соорганизовываться сообразно собственным задачам, внутренним. Не привнесенным откуда-то, а внутренним. Да, ставить себе задачи, организовывать свою жизнь, так или иначе. И наличие вот этой заботы о преемственности – это минимальные характеристики того, в чем мы можем узнать сообщество. И это сообщество мы можем узнавать в некоторых общинах религиозных, не во всех приходах, но бывает, что они есть. Да, и мы можем это наблюдать. Мы можем это наблюдать особенно в
первые годы перестройки в криминальных сообществах. Там все это есть. Там есть самоорганизация, там есть собственные ценности, собственный этос, собственный образ жизни, и там есть опыт жизни сообщества. Вы не смейтесь. Это, между прочим, потом это стало переноситься, люди из криминальных структур. Вот этот опыт соорганизации стали переносить в бизнес. И это было не так уж и плохо. Либо власть, да. Это уже хуже. Но тем не менее, да, мы можем наблюдать это вот в некоторых профессиональных сферах. Не во всех, но в специфических сферах иногда мы можем наблюдать людей, которые объединены этим профессиональным этосом и заботой о профессии. А это особенно такие профессии, как всякие интеллектуальные, хотя эти сообщества не очень живы, но они встречаются, да. И там, не знаю, медики, такое бывает. Журналисты, да. Вот как бы тут это тоже. Это скорее надо пальцем показывать, чем говорить, что это вообще. Вот есть сообщество там, да. Такого рода вещи есть. Это вот с интеллектуальными, это школы. Школы в смысле эти академические, внутри, не в смысле школы, где детей учат, а в смысле эти научные школы. Вот некоторые научные школы сохраняются как сообщество. Да? У них есть собственный подход там, или теория, да? Они заботятся о преемственности, они заботятся у них там есть внутренняя иерархия и так далее. То есть этого мало. Бывают местные сообщества, они тоже встречаются, редко. Бывают вот эти кооперативы недораспавшиеся, или там некоторым, как-то их жизнь так, это самое. То есть это частные случаи, по которым мы можем определить вот это вот их важность. Тогда я вернусь к этим самым. Вот эту значимость там сообществ, вроде бы она понятна, да, то есть это соединение, вроде бы таких искусственных, не вроде бы, а искусственных, как самоорганизация там, да, или забота о преемственности. То есть это, осмысленная деятельность, это не витальность, это не просто жизнь, которая идет, себе идет, да. Искусственность, но в то же время, некоторые элементы этого естественного существования в качестве, образа жизненных таких вещей. Так вот, от организации они отличаются вот этой задачностью и смыслом. Да? Организации создаются и распадаются, и это нормально. Организации, партии, НГО, бизнес-организации создаются под задачи, под какие-то цели и распадаются. Им не нужно, если только у них нет задачи очень длинные, чаще всего им не нужно заботиться о преемственности. И они далеко не всегда, например, имеют общий образ жизни. Есть еще вот эта семья. Семья – это не сообщество. В данном случае, да. Потому что, несмотря на заботу о преемственности, что там точно есть, но чаще всего у них нету этого положенного вовне объекта. Наверное, только какие-нибудь такие, знаете, эти княжьи или дворянские семьи, у которых там это честь род, в смысле род, как объект, да, наш род, и там потом очень много всяких разных поколений и людей. В общем, у нас, наверное, такого не встретишь, и поэтому это там не сообщество. И здесь связи скорее не соорганизация, а скорее витальные, жизненные связи. Да? То есть родственные витальные связи это не совсем то же самое. И есть еще общество, да? Вообще. И в этом смысле общество, мы можем сказать, общество в идеале должно было бы состоять из разных сообществ. Сейчас оно так не состоит, чаще состоит из индивидуализированных людей, но в обществе там есть самоорганизация, обычно, да, там на политическом, там, общественном, гражданском уровне, но там нету и не может быть единого объекта, единого смысла, просто потому что это разнообразие, да? Предполагается, что это разнообразие. Вот. И в общем, когда мы с этим разобрались с тем, как этого всего нет,
И с тем, что все, что есть, это скорее связано не с территориальной, ну, то есть не с местными сообществами, что, в общем, для тех стран, откуда мы черпаем вдохновение, а также технологии и всякие программы развития, для них это скорее естественно, наличие местного сообщества, да, то мы стали говорить о том, что как бы, для нас, в общем, это как раз неестественно, да, что этот советский коллективизм, он очень специфичный был, то есть вот советские практики политические, культурные, образовательные и так далее сделали такого своеобразного советского человека. Это человек, который не может индивидуально выжить, прожить и выжить, да? В смысле, решать проблемы и так далее. То есть для того, чтобы двигаться по жизни, ему нужен коллектив. То есть индивидуально он не выживаем. А коллектив – это не самоорганизованная группа людей, а как бы то, что задается извне. И в этом смысле коллективы не самостоятельны. То есть вот такой, как бы, с одной стороны, это тяга к коллективизму, есть, да, потому что ты должен где-нибудь состоять, чтобы решать свои задачи, не знаю, в профсоюзах, комсомоле, где угодно. С другой стороны, ты как бы вот эти организованности, они заданы сверху, их цели, смыслы задачи сформулированы, а не как партикулярные интересы и самоорганизация. И вот с этой идеей того, что как бы надо, если мы хотим развивать сообщество, наверное, Андрей собирался рассказать, надо как бы их создавать странным образом, а не развивать то, что есть. И надо находить специфические сообщества. Вот этой, идеей, в общем, мы стали работать над этой темой образа жизни. Да? То есть образа жизни как характеристики определенной характеристики, которая схватывает некую особую форму организации людей, да, людей, которые живут отдельно. И через этот образ жизни их можно увидеть и проявить, а не через декларации, например, тут сообщество. И мне, наверное, сложно как-то как шло это разворачивание, но в общем, размышляя над уже категорией самой образа жизни, как сначала над описательной, образ жизни обычно мы описываем какие-то группы через разный образ жизни. Мы пришли к мысли, что для развития сообщества, а далее еще и для вообще программ развития качества жизни, важна категория образа жизни не как описательная, не как характеристика, образ жизни семьянина, или образ жизни экологического активиста, да? А образ жизни как правовая категория, как право на ведение определенного образа жизни. Плохо понятно, да? Для этого надо сейчас попробую объяснить, что имеется в виду. Это как у Бурдье, может, про гетто и, то есть право образа жизни, когда, районы, есть богатые районы, и они живут вот таким образом, и они имеют право себя так вести. А есть эффект гетто, когда живут как в гетто. То есть... Отчасти, но не совсем. Вот смотрите, если мы говорим, что сообщество это этот минимальный элемент общественной жизни, от которого, возможно самоуправление, то мы можем представить, идеальное общество, вот это, которое в будущем, да, как это не исчерпывающее описание, но как какое-то общество, которое состоит из
разных сообществ. Да? Разных сообществ, центром которого являются разные, там, я не знаю, эти вот смыслы, ценности и заботы, которые ведут разный образ жизни, ну и вынуждены там сталкиваться, взаимодействовать, ну и, собственно, на основе этого возникает там политика и, ну, и всякое гражданские отношения. Там, да? Вот оно такое. Это идеальное общество, и, ну, по большому счету, когда мы в странах, которые служат для нас примером, смотрим на них, мы видим, что как бы эти общественные отношения, они складываются из отношений людей, ведущих, ну вот если банально, да, ведущих разный образ жизни, принадлежащих к разным сообществам и ведущие разный образ жизни. Мы когда там вот с городом разбирались, да, мы говорили, общественное пространство – это место, где люди с разным образом жизни сталкиваются. Да? И это становится возможным, и в этом смысле наличие или возможность вести собственный образ жизни, да, это, это правовая категория. Да? Это не описательно, то есть не важно какой, важно, что он у тебя есть. И это вот такое описание общества. И оно связано с представлением об обществе как о наборе плюралистичных групп, да, которые имеют там, свои интересы, свой образ жизни там, и так далее. Да? Но есть другое представление об обществе, которым мы, в общем, пользовались в советское время, ну и до сих пор достаточно часто пользуемся. Это когда мы представляем общество как набор социальных групп, не вот таким образом, да, самоорганизованных, да, на основании там, собственных решений, традиций и так далее, а набор групп, который задается из каких-то других задач. Ну, например, там, мы можем слои распределить, там, классы можем распределить. Вот мы там, это уже вторая книжка про качество образа жизни, да, логика разворачивания общественных процессов в советских, и не только в советском обществе, задавалась определенное время вот этой урбанизацией, мы это называли, индустриализацией и урбанизацией, да. Ну, то есть двумя процессами глобальными, которые касались не только Советского Союза, но которые в том числе задавали, например, разделение на сельские население и городское население. Там, да? Они задавали какие-то слои. И если убрать из этого описания мира, представления о мире и об обществе, самоорганизацию, то все представление об обществе будет вот какое-нибудь такое. Да? Там будет какая-нибудь иерархия, будет то есть заданный набор образов жизни, которые можно описать как нормативные. Да? Вот у нас есть там, я не знаю, интеллигенция, рабочие, колхозники, можно разнообразить чуть-чуть, там, учителя, еще кто-то. Да? То есть это не самоорганизованные группы. Это стратификация, которая задана извне, типологически, из каких-то там предполагаемых важных процессов. И тогда образы жизни, они задают, тоже описывают каждую из клеточек. И когда мы рассуждаем про, например, то, к чему все стремятся, да, к развитию качества жизни, то предполагается, что качество жизни – это всякие условия для реализации чего-то. И вот в такой схеме потребности культурные, физические, политические, экологические, они также задаются извне. Грубо говоря, стандарт, он задается схемой мышления про общество, а не изнутри. Как здесь. Я, наверное, очень сумбурно объясняю, непонятно. То есть перескакивая немножко, тоже про это писали, улучшение общества часто описывается через качество жизни, да, повышение качества жизни.
Общая формулировка, что такое ну, как бы качество жизни и его там, развитие, улучшение, да, улучшение. Чаще всего это как бы описывается как условия для реализации, ну и дальше там перечисляются всяческие потребности и права человеческие. Да? Там, здоровье, культура, политические проявления и так далее. И вот если мы представляем себе общество вот таким образом, да, то улучшение вот этого всего, оно связано с улучшением показателей по каждой клеточке. Ну, то есть, улучшение качества жизни учителей, это значит там, ну, больше денег, чтобы у них там было больше возможностей, но описание будет исходить вот из такого. Да? Когда вот эта формулировка, да, с условиями и возможностями была взята из западных программ, перенята в Беларусь, то она, вот, ну, если вы посмотрите на программу улучшения качества жизни, она вот как бы так и описывается. Да? То есть повышение показателей для групп, которые мы, ну, как бы, потребности которых мы сами определили. Если смотреть на общество другим образом, как на набор, не знаю, там, сообществ, групп, которые имеют самоорганизованные и сами определяют свой образ жизни, а значит и свои потребности, то тогда вот это, само возможность вести другой образ жизни, это и есть повышение качества жизни. Не обязательно. Вот я думаю, что в наших условиях, когда вы попадаете, ну, в большой город, наверное, еще это не так, а вот в небольшой город, и когда вы его обследуете, вы обнаруживаете, что там может быть наперечет 2 или 3 образа жизни. Всего 2 или 3 образа жизни, которые люди ведут. Образ жизни – это в смысле, на что трачу деньги, где отдыхаю, ну и так далее. Их там 2, 3, ну максимум 4. И все, что выходит за пределы, и это в смысле не важно, богатый это город или не богатый. И как бы увеличение, ну вот это представление о том, о качестве жизни в этом городе, это будет увеличение денег на возможность потратить их на тот же самый образ жизни. На тот же самый. Наличие там, часто во всех городах есть какие-нибудь маргиналы, которые ведут другой образ жизни, но их вот в этой системе представлений о городе и города о себе вообще нет. Они там вот сбоку находятся. И в этом смысле, когда мы говорим, обсуждая программу культурной политики, когда мы говорим про качество жизни, мы говорим, что сегодня важнее для Беларуси в рамках демократических изменений, важнее, чтобы качеством жизни считалась возможность вести еще один образ жизни. Да? Там, ну, как бы возможность в принципе вести какой-нибудь другой образ жизни в городе, а не как бы обеспечение потребностей в рамках уже имеющихся образов жизни. Вот, ну, как бы понятна разница, да? И поэтому, например, когда мы ездим там по городам, или, ну, неважно, куда-нибудь смотрим, то оценку качества жизни мы даем не исходя из того, не знаю, сколько телевизоров может купить там кто-то, да, а каково разнообразие. Вот если в одном городе 3 образа жизни, а в другом 8, вот там качество выше. Даже если живут они, например, беднее и до конца реализовать свои возможности не могут. Если там 10-15, то там качество жизни выше. Потому что определить, что нужно человеку, ну, или там, сообществу для своей жизни, может только он. Ну, потому что кому-то, ну, я не знаю, нужно утром пить кофе в кофейне, да?
А кому-то нужно, ну не знаю, там, свой маленький огородик и вообще не вылазить из него. И если как бы всем нарезали дачные участки и всем обеспечили огородик, но не построили ни одной кофейни, это значит, что как бы вести первый образ жизни просто невозможно. И даже если у тебя целых 2 участка, то как бы качество жизни от этого не увеличивается. Уровень жизни, да, а качества нет. И вот как бы вот эта вот разница в чтении одного и того же предложения, что есть качество жизни, исходя из этой перспективы и из этой, оно как бы разное. То есть при условии общества, в котором обеспечиваются, ну или как бы не была нарушена там, традиция разнообразия образа жизни, обеспечивается разнообразие, обеспечение условий для проявления этого разнообразия – это одно. При условии, когда это разнообразие ограничено, то задачей становится не вот это повышение там, этого уровня, да, возможностей, а само разнообразие. Поэтому я говорю про образ жизни уже как правовую, ну в смысле, как перформативную, да, правовую категорию. Неважно, какой он, важно, что он другой. И чем, ну как бы, чем тем ну, больше развития, тем выше качество жизни. Хоть и бедненько. Татьяна, почти рассказали, вот можно представить, фаза вдоха, фаза выдоха, это одно и то же вообще. Оно пульсирует. То у нас становится жесткой структурой, то у нас это одно и то же. Нет, Там отсутствует, как бы, опять категория это бесконечного потребления, да? Ну, я не знаю, где здесь бесконечное потребление, я говорю про способ размышления про это. Не про людей, которые там... То есть мы даем человеку выбирать не 3 мелочи, а 20 мелочей. То есть жизнь все равно остается мелочной, она не развивается качественно. Нет, вот смотрите, почему про мелочи мы говорим? Вот я, например, знаю, что Дима видела руку, да, я бы не могла вести свой образ жизни в большинстве, да во всех как бы, городах Беларуси, скорее всего. Да? Почему не могла бы? Потому что мой образ жизни состоит из следующего. Мне нужно определенные люди вокруг. Мне нужно так, чтобы то есть мой тайминг времени, да, он сделан так, что как бы живу я вечерней, ночной жизнью, и основная активность здесь. Мне нужно, чтобы были пространства, в которых, например, я могу встречаться с этими людьми и так далее. Это не связано с потреблением, да, это связано с организацией времени, людей и возможностью вести такой образ жизни. И вот, как бы, если бы там не Мацкевич и еще кто-то, которые выградили там, специальное пространство, где я могу вести этот образ жизни, то я бы его не смогла вести. Ну вдруг, допустим, вы нашли человека, который один. Вам достаточно этого одного человека, пусть это маленький городок, да? Или 2 человека. Вы понимаете, что они более, скажем, для вас важны, чем весь этот круг, который вам что-то обеспечит. Если недостаточно. То есть тут может быть и такой вариант. Я, честно говоря... Многие люди так и меняют. То есть дауншифтинг это то же самое. Нет, слушайте, я не призываю жить моим образом жизни. Я говорю о том, что в большинстве белорусских городов, сел и так далее, да, сама инфраструктура жизни и представление о жизни, вот тут еще, ну, как бы, 2 этих самых, да, то, что наличие и то, что мы можем вообразить себе, да, представление о жизни и об образах жизни, оно как бы минимально, да, и даже если там есть что-то уникальное, ну, в смысле, дополняющее все это, чаще всего оно находится в состоянии маргинального, ну, и вот мы, когда ездили по городам, мы сразу приходили и спрашивали, у вас какие-нибудь чудные люди есть? Вот городских чудаков хватает, но в лучшем случае они представлены в представлениях о городе людей о самих себе, да, как, ну, странные люди. Назовем это так. При этом эти странные люди просто ведут другой образ жизни. У них другая там, система ценностей, другое распределение времени, другое еще чего-то. Но они чаще всего одиноки. Никакой преемственности, про которую я говорила, и никакой коллективности у них нету. И как бы они исчезают. Исчезают и не
и в этом смысле не являются элементами социальной и общественной организации. С ними не нужно договариваться. Да, с ними не нужно, когда, даже если бы стали решать, строить новую заправку, вокзал, кофейню или еще что-нибудь, их образ жизни не учитывается. Вот и все. А на самом деле образы жизни могут быть очень разные. И их, конечно, можно описать как потребление, но зачем? Если сами люди, которые их ведут, описывают их по-другому. По-разному описывают. Что-то можно описать как разные типы потребления, а что-то можно описать как-то по-другому. Служение, еще что-нибудь. Попробую сейчас четко сформулировать. Давайте. Вы живете в сообществе из 3 человек. Вам достаточно, каждый из этих 2 человек занимает огромную часть вашей жизни. Вы выбираете огромное сообщество и огромный город просто потому, что вы не можете вынести этих людей долгое время. То есть вы выбираете огромный город. Вы сейчас про меня говорите или... Нет, я выбираю конкретно выбор, вот этот выбор огромный. Тот же самый Киркегор, который прожил там 21 год, который в затворе прожил просто. Ему не важно было, по сути. Можно также прожить сообществом небольшим и продуктивным сообществом. Слушайте, можно. И размениваться на мелочах, именно размениваться на мелочах, потому что структура вот такая свободная и куча мелочей, которые меняют на самом деле что-то сформулировать серьезно. Потому что которые мешают сформулировать что-то серьезное и создать что-то серьезное. Когда структура вот такая, ты можешь жить в своем маленьком сообществе. И не увидеть большую цель. И не увидеть большую... И нормально. Нормально. Вопрос ведь в разнообразии и наличии разного, а вот как это разное себя ведет, это дело этого разного. Кому-то нужно, вступать со всеми в отношения, решать, а кому-то нужно, чтобы у него были условия существования. Вопрос в том, что они должны быть и должны быть хоть как-то представлены. В представлениях других. Нет, иногда бывает тайное сообщество. Бывает. Им туда не надо, чтобы было представлено. Но на самом деле структура общества должна быть такая, чтобы... Что именно надо себя ограничить для того, чтобы это было реальное сообщество. То есть если мы идем на поводу своего эгоизма, мы начинаем удовлетворять свои потребности. И вот такое общество, которое вверху, оно дает нам возможность удовлетворять свои потребности бесконечно. И в то же время пустить все на удовлетворение своих эгоистичных интересов. Все. Вот слушайте, вы плохо думаете о людях. Вот я о людях думаю хорошо. Я знаю, что... это коммунисты говорили, человек это звучит гордо. Нет, я знаю, что люди разные. И эгоистичные потребности одного состоят, эгоистичные, в смысле его личные потребности, состоят в служении идеи, другого в потреблении, третьего в служении другой идеи, четвертого в причинении добра всем вокруг. И люди разные, понимаете? И я не могу, и не хочу, и точно не буду заниматься тем, чтобы отделять, что вот это эгоистические потребности, поэтому, они нехорошо, а эти, знаешь, не эгоистические. Вот как только мы дадим возможность, если мы начинаем работать на то, чтобы люди могли проявлять себя в этих сообществах и строить свою жизнь так, как они могут и готовы жить, в соответствии с собственными устремлениями и в соответствии с границами, которые для них выдвигают другие. Это что же, мир же существует внешне, сильно не разгонишься в нем самом. И это, на мой взгляд, нормальные и правильные отношения. Да? Они предполагают наличие разного и возможность появления чего-то нового. А правильно установленная система редко бывает хорошей. Дима, там... Смотрите, у меня не все элементы, которые происходили, выстраиваются в одну общую логическую цепочку. То есть вы начали с того, что мы говорим в контексте самоуправления, и вы делали акцент на 3 характеристики сообщества, и при этом подчеркивали местный характер сообщества, что именно в этом случае у нас в контексте самоуправления мы в наибольшей мере способствуем ему. Вот последние 10-15 минут вы стали делать акцент на атрибуте образ жизни. Да. При этом, в моем понимании, образ жизни, он скорее возникает в том случае, если сообщество у нас организовано не по местному принципу, а когда этой собственностью является скорее какая-то ценность, идея. Отсюда вопрос.
Ну, давайте еще, может, пример маленький приведу, чтобы было понятно, что я имею в виду. Вот у меня, когда вы говорили о местных сообществах, не знаю, там банальный пример, вот то, что у меня возникло, я думаю, все слышали, там год-два назад был большой скандал, там на озере Балдук какую-то церковь стали строить, Да. там вот выстроилось, вот это, на мой взгляд, можно назвать местным сообществом. Они там достаточно энергично пытались какие-то вопросы решать. Вот, ну, для меня это пример местного сообщества. Но при этом, на мой взгляд, они не будут обладать каким-то схожим образом жизни. То есть мой тезис в том, что местная характеристика сообщества отнюдь не порождает характеристику, атрибут, образ жизни. То есть вопрос в том, что из вашей схемы, на мой взгляд, что-то стоит убрать. Либо местные территориальный признак как принцип формирования сообщества, либо единство образа жизни. На мой взгляд, это единство образа жизни. Здесь немножко лишнее, и оно не обязательно должно вязаться. Ну вот, да, там есть этот переход, я, наверное, его как бы плохо проговорила, потому что про местные, ну, как бы мы начинали говорить как раз, ну, исходя из этих вот этой практики преобразования, да, что, ну, местные сообщества связаны с местным самоуправлением, ну, как бы с демократическими процедурами и так далее. И вот эта вот зацикленность на местных сообществах как существующих, ну, как бы, в общем, собственно, сподвигло наш интерес к этому. А дальше, рассуждая про местные сообщества и рассуждая про, ну, как бы их возможность, мы перешли к тому, что, в общем, ну, как бы суть, ну, то есть имеет смысл рассматривать сообщество вообще, а местное, ну, это как одна из характеристик. Я соглашусь, что с местными сообществами вот эта характеристика образа жизни, да, она, ну, может быть, самая слабая, с одной стороны. С другой стороны, вот если, ну, как бы люди действительно там живут, потому что озеро Балдук – это очень специфичное озеро. Там оно, конечно, местное сообщество, но еще и экологическое сообщество наезжающих туда. То есть это не люди, которые там живут. Да? Ну, в смысле, это частично. Там как бы вот это вот смешано, и, ну, это тоже особая отдельная тема. Но когда я говорю про образ жизни, ну вот, да, здесь, наверное, это, ну, как бы чуть более ярко, скорее, ну, другого типа, да, то есть сообщества, да. Сейчас, Андрей. Но я думаю, что даже в местных сообществах образ жизни формируется свой, не в смысле там, ну, я не знаю, ну, как бы, так или иначе формируются определенные практики, отношения, и, ну, как бы, он там может быть менее сильный, но, ну, но вот я бы его не выбрасывала, и не выбрасывала именно как вот эту, ну, как бы, элемент рассуждения про качество жизни. Слушай, ну это не обязательная характеристика, не обязательно признак сообщества. Образ жизни это скорее то, во что отражается, да? Ну, то есть это скорее то, через что мы цепляем. Ну, вот. Я, да. честно говоря, вспомнил логику, как мы пришли к этому. Потому что это была практическая как бы вещь. То есть как мы выходили вообще на образ жизни, начиная работу с сообществом. Когда мы начали делать эти экспедиции в города, пытаясь изучать эти городские сообщества и строить с ними взаимодействие, мы были озадачены тем, что в этих городах сообществ нету местных, да, нет вот самоосознания людей в городе, как людей, которым этот город принадлежит. И в какой-то момент, как бы я помню, что вот это озадачение было еще связано с тем, что, наверное, мы думали, переход, что в тех городах, где есть большее разнообразие, например, как бы национально-религиозных групп, например, в каком-нибудь Иве есть татарская община, как бы, а есть как бы, ну, горожане-белорусы, и они за счет опознания разницы друг друга, как бы они и необходимости коммуникации, да, имеют разное представление как бы, о городе и как существовать, они должны договариваться, и в этом самоопознании начинает появляться город как общее пространство, как бы, вот, мысли о чем-то общем. И тогда мы начинаем говорить, так должны существовать вот эти разные образы жизни для того, чтобы между ними была потенциальная возможность коммуникации, и тогда в этой коммуникации это общее пространство и выстраивается как бы, для них. Да. Ну вот такое наше рассуждение было.
И потом мы приезжаем в те же самые Игде, как бы, а там, ну, нету их татар. Как бы, вот. Нет, то есть татары есть. Их не обнаружить и разговаривать с местными жителями, единственное, что можешь добиться по поводу... То есть они сами никогда не заговорят про наличие татар, но если у них спросить, то единственное, что от жителей можно слышать, что «Ой, мы так хорошо живем, у нас так все мирно, мы никогда не конфликтуем». Там, ну, вот такого рода песни, да. И по принципу, ну, как бы, вот общий, как бы, уровень, в смысле, образ жизни, что татар, как бы, что других горожан, мало чем отличается, если вообще можно говорить о каких-то отличиях. Не, ну там... Ну, там вот, как бы, единственное, что, ну, как бы, появляются религиозные практики, соответственно, это самое. Да. Но они практически скрыты из публичного поля. Не, ну там еще есть дополнительные практики, они же огородники. Ну, и в этом смысле, вот, ну, как бы, там татары, это напрямую связано с парниками и огородами, которые, ну, и это связано с образом жизни. Ну, то есть татары это люди, которые там к весне, значит, у них там это все буяет, и они это все вывозят. Ну, и это определенные отношения строятся, это я, ну, в смысле, это, ну, как бы это нормально, да, у них есть, ну, определенная там практика, но вот я согласна, образ жизни это не характеристика это ключевая, но это то, через что опознается, а еще это то, через что опознается вот эта автономия, да, ну то есть инаковость. Ну, грубо говоря, как бы, если местное сообщество существует в вакууме, то, в общем, понять, ну, как бы, что оно есть, невозможно, да, оно, в общем, обычно проявляется в столкновении с чем-то иным, да, и тогда вот это вот, ну, как это, а мы так живем, ну, а мы так строим, а мы так себя там, ну, опознаем, оно, ну, как бы задается, ну, то есть это скорее такой, как бы, фиксатор, да, вот, но, ну, вот, а дальше мы рассуждали, да, что это не только описательный фиксатор, но и уже тогда программный в смысле того, что, а к чему нам стремиться, если мы говорим про развитие, да, там, не знаю, городов, общества и так далее. Вот нам нужно стремиться к этому разнообразию, неважно какому, ну, которое, ну, вот уже строится скорее на экстерриториальных сообществах. И, в принципе, я думаю, что, ну, вот это элементом развития на сегодняшний момент в Беларуси, ну, вот этого самоуправления, ну, не в смысле местного самоуправления, а как это, самоорганизации, самоуправления, автономии разных, да, оно будет строиться на экстерриториальных сообществах в большей степени, чем на территориальных. Ну, тоже балдукский пример, это как раз да. вот эти экстерриториальные сообщества экологов, этих культурных деятелей, которые сели вместе, обладая другими навыками сосуществования, вот они смогли выступить каким-то единым фронтом. Ну и в этом смысле, вот когда мы уже рассуждали технологически, да, про технологию развития сообщества, ну, говоря о том, что с одной стороны, как бы, их нет, с другой стороны, это достаточно живые, ну, организмы, да, то есть это не то, что можно там собрать, собрались товарищи, организуем, значит, сообщество, начнем жить вместе, да, ну, поскольку там смысл, цели, то в этом смысле мы прописывали это как этот принцип живое от живого, да, что, грубо говоря, замутить, да, зачать новое сообщество могут люди, имеющие опыт жизни в сообществе. И в этом вот пример Балдука это что-то про это, да? Люди, экологи, имеющие опыт жизни в сообществе экстерриториальном, да? Ну, вот, имеющие эту автономии, ну, автонормии, да, то есть установление собственных норм, отстаивание собственного образа жизни, представлений и так далее. Попадая в другую ситуацию, они там себя ведут так же, ну, в смысле, как привыкли вести. Они себя ведут как, а тут у нас тоже вот что-то общее, да, ну, мы должны его там защищать и так далее. И вот это вот почкование, ну, то есть размножение людей, которые уже попали в оставшиеся сообщества, и они, ну, как бы воспроизводят это. Вот, ну, наверное, это единственный способ, ну, нашего развития. И поэтому там, ну, наша технология состояла в следующем. Надо находить то, что есть, и как это, окучивать, помогать, проявлять, да, ну, то есть делать это фактом жизни и, ну, как бы, и помогать развивать тому, что существует, а не пытаться, ну, как бы, на грядках там считать, что вот, ну, раз люди живут вместе, значит, они сообщество, значит, им там надо деятельность какую-то активную. Вот, ну, как бы, это такой другой поворот, ну, и поэтому мы там поехали в эти города и стали там искать
живых. Живых представителей. Шмат ви чого знайшли? Нет. Да. Вот сообществ очень мало. Больше вот, ну, таких одиноких чудаков, ведущих другой образ жизни, которые не, в частности, не заботятся о следующем поколении. Вот это была одна из, ну, не знаю, главных характеристик, когда ну, там 1, 2 или 3 человека, ну вот в городе, вот они там чем-нибудь таким своим занимаются, не знаю, краеведением там, или ну вот, ну, выпадают из общего этого контекста, но вот чего они не готовы делать, это как бы вкладываться в следующее поколение. Ну, чаще всего. И ну, это означает просто, что ну, как бы с ними это все и заканчивается. Але калі таких справок вельмі мало і мало людей, у яких є досвід, то прийдеться чекати вельмі шмат часу, коли ну, типу, що вони... Да. Прийдеться. І ніяк по-іншому того, коли у тебе немає досвіду життя у суполці, ти взагалі ніяк не можеш. Не, ну ты можешь попасть, вот если ты попадаешь в живое сообщество, попадаешь, ну люди попадают в них, да, там, я попала, там, кто-то, ну, может приехать жить и влиться в, ну, если оно существует местное, да, кто-то попадает, там, не знаю, в религиозную общину, попадает в общественные организации, в которых есть сообщество, не во всех общественных организациях есть сообщество, да, и вы, ну, как бы через какое-то время, ну, нарабатываете, ну, то есть это становится вашим способом жизни, да, опытом жизни. Потом вы выходите, и чаще всего люди, которые жили в сообществах, по-другому потом жить не могут. Ну, в смысле, они потом начинают переносить опыт вот этой сообщнической, автонормной жизни, ну, то есть, там, своих смыслов на другие пространства и объекты. Ну, вот, как бы, ведь это ну, как бы очень специфическое человеческое вот способ жизни, да, когда у тебя есть что-то, о чем ты совместно с кем-то заботишься. Да? И потом, вот если ты там немножко среди этих сумасшедших экологов поварился, да, а потом в кооператив вступил, вот вы думаете, кто начинает жизнь, ну, как бы, и крутить эту энергетику там этих кооперативов? Да эти, ну, вот эти вот, которые откуда-то принесли свои нормы, да, из церкви некоторые приносят, ну, вот из общин, там, где есть, да, из, там, ну, вот этих экстерриториальных больших сообществ, там, ценностных, там, разного рода. Они становятся моторчиками. Они там начинают организовывать вокруг себя эту жизнь. Вот. И, ну, да, вот таким естественным размножением. Ну, по крайней мере, нам кажется, что если вот на это обращать внимание и это усиливать, ну, в смысле, это подкармливать, да, то это куда более эффективный путь, чем, ну, пытаться собрать людей, которым ничего друг от друга не надо, и рассказать им, что они сообщество. Ну, и, ну, как бы вот, ну, как-то так. Ну, и вот, я, наверное, меньше про это говорила, про вот это качество жизни, и про программу качества жизни, и про то, ну, как мы это оцениваем, да, там, качественную жизнь, но это, наверное, чуть более, ну, широкие такие перспективы, но вот это связано с городами, в основном, и с, вот, ну, с нашими представлениями о качественной жизни. Вот если вы возьмете, ну, не знаю, там, эти программы развития наши, да, где тоже прописано качество жизни, и даже формулировка европейская там будет, ну, про вот эти условия. А дальше там же этот стандарт. Ну, сколько кроватей, на что приходится, там, сколько этих... И это как бы, ну, это неплохо. Но если бы это вот здесь было этой нормой, да, то есть мы стремимся к тому, чтобы там по всем больницам при условии возможности проявления разного образа жизни. Если мы в этой схеме потребности удовлетворяем, то мы навязываем эти потребности. Это, ну, вот самое это характеристика в этих описаниях про бомжей, да, вот помните, когда морозы были сильные, там, морозы или жара, вот, и к нам приходят прекрасные известия из каких-нибудь там Парижа и так далее, да, когда они образ жизни этого клошара принимают как ценный, вот он хочет себя так вести, да? И поэтому там, городская администрация заботится о том, чтобы он там не замерз, или, ну, да, им там организуют там питье, теплые эти самые, но в принципе, ну, как бы, вот это такой образ жизни, ну, и там достаточно много тех, кто его выбирает осознанно, ну, не потому что, так сказал Селёс, его выгнали из дома, а ну, потому что вот, и это нормально, ну, вот.
Да? У нас же это, ведь как бы, когда вот, ну, ты видишь там постсоветское пространство, или там Беларусь, ты когда сидишь, о боже, там столько бомжей, значит, они плохо живут. И, ну, и мы понимаем, что да, это, вот, это разный способ ну, представления себе жизни. Потому что мы понимаем, что большинство бомжей там, в Минске или еще где-нибудь, это не те, кто выбрал такой образ жизни. Ну, потому что в голову, в наше воображение сложно укладывается представление о том, что это можно выбрать. Хотя, в принципе, наверное, тоже такие есть. И вот это вот, то есть тут это не только политические, правовые, но и культурные, и ну, мыслительные, идейные условия, да, вот, знаете, вот, ну, опять же, мне кажется, что в более-менее больших городах, ну, и при сейчас этой информационной накачке разнообразной у нас тут все больше воображения развито, но вообще, ведь как бы главное это самое, это пределы воображения, то есть вообразить себе, что можно жить по-другому, да? Это очень сложно на самом деле. Особенно там, ну, если это небольшой город, и ну, там есть несколько вариантов. Так живешь, и так живешь. И все. Да. А як ви ще доведацца ў гэтай верхняй схеме, ну, вось пра тое, што неабходна кожнай гэтай суполцы, як вось гэта, ну, таму што тут гэта прасцей, ніж, ну, ты придумаў Да. сабе, ну, і ўсё. А як вось даведацца, што неабходна вось кожнай? А кому трэба даведацца? Ну, типу, а хто вось, якби, усе гэтыя магчымасці, гэта грамадства, якби, дае гэтую... Ну вот, понимаете, ведь тут смысл вот этого состоит в том, что они не только, ну, как бы свою жизнь организуют, они еще и предъявляют свой образ жизни и в диалоге и коммуникации с остальными отвоевывают себе, ну, в этом смысле, эту возможность. И, собственно, только сами эти группы могут, ну, объявить о своих потребностях. Ну, для этого должна существовать там эта система этого объявления, предъявления себя, ну, в смысле системы, то есть инфраструктура, возможности, да, показать, что вы есть. Ну, и дальше дальше идут там всякие политические, там, гражданские институты, через которые, в общем, ну, можно устанавливать отношения с другими, ну, и как бы как-то совместно решать про вот этот, про удовлетворение потребностей. Но вот в этом варианте никто, кроме, ну, как бы нас самих, не может определить наши потребности. І, типу, у ніжній схемі такої ось на этой пред'явлення ось этого инструмента нема, да? Ты вот ты там становишься извором и все, и такие. Ну, по большому счету, да, потому что нижняя схема — это, ну, как бы общая схема такого, ну, как бы типологического представления об обществе, да, то есть, ну, вот, она может быть задана там всякими разными, ну, скажем, вот, внешними процессами, я уже говорила, там, даже, там, урбанизация, да, глядя глазами урбанизации, мы видим городских, сельских жителей и, соответственно, разные потребности. Вы знаете, да, у нас, например, стандарты, они разные. Ну, вот этот социальный стандарт для городского и сельского жителя, он разный. Они мыслятся по-разному, да, и люди мыслятся не как эти разные, живущие в селе, а как сельские жители. Ну, и так же, как, ну, вот, в этом смысле, очень красивые классические там, советские образцы, да, там всегда есть там образцовый, я не знаю, учитель, да, образцовый рабочий. Потребности могут повышаться, расширяться, ну, в связи с ростом благосостояния советского народа, ну, как бы, вот, но они задаются из, ну, как бы, некой внешней точки, а не из самопроявления. А потом самопроявление, в общем, заканчивается. Да, и знаете, эта фраза любимая, а что так можно было, да? Ну, а почему вы это не сказали, что можно было? Ну, вот. Как-то так. Я опять не дала тебе. Ну ладно, после времени я могу сказать. Давай. Я про практические установки, которые из этого следовали у нас в разном отношении и несколько выделил. Первое — это живое от живого. Второе
44 равно 22. Третье образ жизни определяет инфраструктуру. И четвертое, новое магдебургское право. Про живое Джо Таня рассказала, что в принципе мыслили развитие сообществ как процесс почкования, либо перехода людей из живых сообществ в другие места, которые они оживляют своей деятельностью, перенося норму автономии. 44 равно 22 это идея, связанная с тем, что в Беларуси при наложении вот двух главных образов жизни, то есть городской и сельский, то есть он так сейчас разделяется. Существует разное количество даже стандартов, определяющих жизнь. Да, разное количество стандартов. В городе их 44, но не по качеству тоже различаются, а в сельской местности 22 да, этих стандартов социальных. Но как бы в наших подходах смысл в том, что эти стандарты как бы должны быть в том смысле одинаковыми, что они одинаково должны позволять людям экспонировать и образы жизни, и вести тот образ жизни, который им необходимо вести. То есть неважно, какие тут стандарты, главное, чтобы они обеспечивали вот эту возможность самореализации различных образов жизни. И в этом смысле тогда эта инфраструктура, которая должна быть задана там, в городе, в любой местности, то есть как бы неважно, она определяется в первую очередь образом жизни, количествами этих образов жизни, а не системой социальных стандартов, которые определяют уровень жизни. И тогда у нас еще такая как бы зарисовка как бы была как бы условная, что у нас есть инфраструктура или уровень жизни, и он определяется количеством образов жизни, которые позволяют вести эту инфраструктуру. Да? Если у нас есть какой-то другой как бы, уровень жизни, он позволяет вести большее количество образов жизни, соответственно, большее разнообразие, то эта ситуация лучше. Или стратегию, например, развития качества жизни в малых городах и развития инфраструктуры в малых городах следует отстраивать от разнообразия образов жизни и возможности увеличения разнообразия этих образов жизни. Вот как бы смысл. И в этом смысле мы как бы сильно различаемся в установках государственной политики, которая направлена скорее на развитие вот этих социальных стандартов, привязанных к сельскому либо городскому образу жизни, универсальному, и на увеличение уровня жизни в виде повышения благосостояния, но полностью игнорирует вот этот политико-правовой аспект необходимости сосуществования и поддержания разных образов жизни. Я еще, наверное, хотела сказать, что вот эти там 42, 44, 22, да, ну, это вот наследие урбанизации и индустриальной эпохи, оно было как бы в том числе связано с тем, что на селе это сельское производство, да, в городе это ну, там, промышленное производство, городское производство. Сегодня уже такого развлечения практически нет, да, то есть у нас уже постиндустриальная эпоха, по большому счету жизнь на селе отнюдь не означает включенность в сельское производство. То же самое в городе. Да? И в этом смысле вот, ну, как бы уже даже сами эти процессы ну, закончились, да, индустриализации и урбанизации ну, в том виде, в котором они были и в котором они задавали эту структуру. Но как бы наше мышление ну, там, государственное, оно по-прежнему действует в этих ну, вот в этой логике, да, что ну, там есть сельское производство и определенный набор, а тут есть городское производство и определенный набор. А сегодня жители города и села, по большому счету, могут вести ну, как бы, разнообразный образ жизни, не связанный с ну, производством и, собственно, местом.
Да? Ну и мы это наблюдаем не только в дауншифтерах, но и там программистах, живущих в деревнях. Какая у них инфраструктура там? Ну, вот, для программистской жизни. Ну или, скажем, кто вкладывается в эту инфраструктуру? Ну, и так далее, да. Ну и последняя установка, которая была, это как бы наши споры с людьми, занимающимися всяким местным самоуправлением, развитием местного самоуправления, в основном в правовых категориях, там, фонд Сапеги, которые отталкиваются от того, что если обеспечить, например, местным советам возможности управления, передать им полномочия, передать им возможность управления бюджетом города и так далее, то от этого сразу же местное самоуправление появится как факт, и как бы эти города начнут управляться. Да. Вот хорошо, что сейчас, например, идет децентрализация в Украине, где одним из факторов является то, что даже если или вот университеты, там еще один случай очень показательный, что украинским университетам дали автономию финансовую и про учебные планы, как бы, что хотите, то в общем делаете. И университеты, после того, как мы эту автономию предоставили, стали писать письма в Министерство образования по поводу того, так, как бы, а что же нам делать? А им министерство отвечает, а делайте, что хотите. А они им пишут, а дайте нам, пожалуйста, бумажку, в которой будет написано, что мы можем делать, что мы хотим. И ну, как бы смысл в том, что то есть недостаточно самих правовых условий для того, чтобы возникало реальное самоуправление. То есть реальное самоуправление появляется при наличии субъектности в этом самоуправлении. Собственно, сообществ, которые вот, могут проявлять эту субъектность. И, соответственно, возможно, там, например, в подходах к региональному развитию в Беларуси следует исходить из вот этого принципа наличия сообществ в определенных территориях, которым только по факту наличия вот этих сообществ, готовности самоуправления, которые мы можем идентифицировать через какой-то такой набор критериев, мы можем тогда только передавать права на управление как бы, этой территорией. Иначе... Ну, это принцип этого магдебургского права, который как бы не тотально применялся, да, а к тем, кто его там либо запрашивал, либо достигал какого-то уровня, и вот, и тогда они получали это право. Да, и это и стимул, и некая оценка реального состояния. Потому что, да, я думаю, что большинство там современных малых городов просто реально, вот, будет, писать письма, дайте нам бумажку, что же мы хотим. Ну и по факту, вот, если посмотреть на эти малые города в Беларуси, они в очень разной степени оказываются готовыми к принятию функции самоуправления по разным причинам. Одни из них просто не привыкли к такому, другие очень сильно контролируются там, вышестоящими властями, в-третьих, находятся национального республиканского значения предприятия, на которых завязана как бы вся власть в городе и так далее. А какие-то города, вот они динамично, как-то самостоятельно решаются, там складываются свои властные группы, мафии. Которые вот в этом состоянии отсутствия, например, такого рода узаконенных форм, чаще всего могут переходить в мафии, например. Это у нас старый любимый город. Я не знаю, чем вообще давно мы там не были. Я был, в последней волне, когда мы ездили туда, вот мы в поставах, вот в этой книжке 2009 года, то есть это 2008 года, наверное, экспедиция, то есть почти 10 лет назад, там вот явно было сообщество, протосообщество людей. В смысле, там были разные сообщества внутри города, которые составляли вот эту возможность самоуправления в смысле координации интересов. Ну там вот была явная коммуникация отцов города. Отцов города там местные бизнесмены, которые вкладывались в развитие города, гордились там были разные. Потом эти церковные общины, властные эти самые группы в исполкоме. То есть, представляете, там несколько церквей с общинами, которые входили, в смысле, главари которых входили в такое
вот это вот управляющее сообщество, да, там были представители предприятий, ну, руководители предприятий, бизнесмены разные, и это вот, ну, и оно существовало вот, в банных встречах, ну, но там была очевидна вот эта коммуникация, установление интересов, ну, взаимных, да, взаимные какие-то эти самые, они, в общем, и они чувствовали, что город их, ну, вот, в смысле, что он находится под их управлением. Там мы приехали, там как раз начальника сменяли, и мы говорили, боже мой, сейчас же вам пришлют. Они говорят, спокойно. Ну, типа, все учтено могучим ураганом. Мы там, ну, как бы, ну, то есть даже если нам неожиданно вопреки всему пришлют, он тут просто не приживется, потому что, ну, потому что мы все, уже мы там договорились, кто у нас будет начальником, и это было вот такое пограничное состояние, мы понимали, что это может перейти либо в мафию совсем, ну, вот, ну, потому что оно очень похоже было, да, либо в нормальную форму вот этой самоуправления городом. Потому что туда были включены, ну, очень разные, действительно, и ну, нас там это глубоко, конечно, поражало, потому что ты приезжаешь в любой город, ну, везде бизнесменов обязывают там плиточку укладывать, знаете, ну и все такое. И ты с ними разговариваешь, и они говорят, ну да, конечно, нас там вот обязали к празднику, а тут мы приезжаем, и один такой, ну, сидим в парке, он говорит, ну вот эта плитка, это я положил, ну, с гордостью. Мы такие, ну ладно. Там книжку, а он книжку издал, историка. Мы говорим, а вот книжку вы издали, а почему? Он такой говорит, ну я зарабатываю деньги, разве я не могу себе позволить издать книгу моего учителя? Такие, ладно. Идем к следующему. Он нам гордо сообщает, что он там что-то где-то застеклил. И мы понимаем, что эти бизнесмены, да, они как бы с гордостью всем объявляют, ну, как бы, что они вложили в город. Вложили они ровно столько же, сколько вкладывают в других городах, такие же бизнесмены, но это совершенно разные отношения. Ну и как бы, ну, и это вот, это видно в том числе, и там дальше этот образ жизни, да, потому что эти вот отцы города, они там ходят, они говорят, ну, у нас переговоры, мы, значит, идем. И там все представители конфессий, там, ну, в общем, все красиво. Вот, в смысле, все как должно было бы быть в нормальном городе, если бы на это наложилось правильно, ну, если была еще инфраструктура там, принятия решений, то, в общем... Сейчас нам надо разбираться, потому что поставы вот при том, как они отличались радикально от других городов тогда, вот сейчас, например, глубокое выглядит лучше, чем поставы. Да, ну, это все, конечно, не будучи закрепленным, очень... Да, это да, мне